У нас в студии Виктория Кокорина, лор-врач, доктор медицинских наук, профессор Института повышения квалификации специалистов здравоохранения. Виктория, добрый день. Здравствуйте. Сегодня говорим о такой проблеме, которая, насколько известно, волнует человечество прям с древнейших времен. Наверное, сколько человек жил и живет, столько эта проблема существует. Храп. Действительно ли это так? Да, действительно, вы знаете, что даже есть такое проклятие Ундины. Помните миф о том, что волшебница прокляла, да, принца, что если ты будешь спать, ты задохнешься. То есть некоторые люди, к сожалению, те, которые находятся рядом с нами, обратите внимание, которые спят днем, не высыпаются, постоянно хотят спать, у них качество жизни совершенно другое. А почему? Когда они глубоко спят, они не могут дышать. Поэтому... То есть вот в этой легенде, да, действительно вот это вот зерно истины заложено, да, что от храпа можно задохнуться? От храпа его, да, последствий, как врачи называют, мы такими большими буквами пишем СОС, синдром обструктивного апноэ сна. То есть очень часто есть такие осложнения, даже не страшен сам храп. Храп – это звуковой феномен. Он мешает вам. Он мешает не тому, кто храпит, а он мешает тем, кто рядом. Тем, кто за стенкой, тем, кто в поезде, тем, кто, в общем, тем, кто рядом. Да, качество жизни совершенно другое. Вы тоже, если уж мы стали говорить про историю, вы знаете, что в армии солдатам пришивали шрапнели, как бы маленькое ядро между лопаток под шинель, чтобы они не могли лежать на спине, потому что они храпели. Интенсивность храпа достигает звука, как отбойный молоток. Даже есть такая классификация, через сколько комнат, через сколько стен вы слышите этого пациента. Но храп – это звуковой феномен, а очень опасен синдром обструктивного апноэ сна, когда вы глубоко засыпаете, очень глубоко, в той фазе, которая приносит вам релаксацию, удовлетворение. Так как вы спали студентам, помните, на лекциях, раз, секунду глаза закрыл, и как будто спал несколько часов. Да, или сон младенца. Да, сон младенца. Глубокий, освежающий сон. Структуры, которые увеличены, это может быть и небо, и язык, они так увеличиваются, вот видите, как здесь, что полностью перекрывают дыхательные пути. И вот если ваш родственник, близкий человек, вдруг вы слышите, храпит, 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 а потом затих. Тишина, несколько секунд, а потом глубокий вздох и опять продолжает храпеть, это повод экстренно побежать к врачу. То есть вот это вот, когда он затих, это прям такое идет замирание дыхания может происходить, да? Он не дышит. И он не дышит. И вот это в связи с, наверное, тем, что ему не хватает, да? Да, то есть когда он очень глубоко засыпает, расслабляется гладкая мускулатура, и то, что у него увеличено, небо, корень языка спадается из-за отрицательного давления, и нет закрыты все дыхательные пути. У него уменьшается доза кислорода, увеличивается углекислый газ, тормозится дыхательный центр, он как бы просыпается. Многие пациенты говорят, да, я просыпаюсь. А некоторые просто переходят в поверхностный сон, на котором и балансируют, потому что чуть углубляются, задыхаются. И вот этот поверхностный сон приводит к тому, что в течение дня они постоянно сонные, постоянно усталые. Вот в чем проблема. Ну вот, а храпят ли дети? Вот я никогда не слышала, чтобы дети храпели, маленькие дети. Бывает такое? Вам очень повезло. Наверное, повезло. Вам очень повезло, если ваш ребенок не храпит, потому что дети, к сожалению, тоже храпят и тоже с апноэ. До 90% храпа у детей это увеличенная аденоидная миндалина и небная миндалина. То есть если в горлышке то, что родители видят, это небные миндалины, они очень большие, либо очень часто аденоид. И родители приходят именно с этим и говорят, что наш ребенок храпит, и наш ребенок делает вот такие остановки, это 100% показания к хирургическому лечению. То есть, если эти остановки есть, вы проводите противовоспалительный курс, но если они остаются, пожалуйста, делайте эндоскопический осмотр и решайте вопрос об операции. Иначе ваш ребенок, к сожалению, тоже может задохнуться во сне. Получается, что храпят и младенцы, и люди молодые, и люди взрослые, то есть от возраста это не зависит, это зависит от каких-то... причин? Вот уже о некоторых причинах мы сказали, но вот если так их немножечко так подобрать и классифицировать, то есть все-таки почему человек храпит? Кому идти? Давайте скажем так. Прежде кому всего, идти, да? Да, кому идти? Почему это вытекает из вашего вопроса, почему он храпит? Он может храпеть из-за нарушения в области носа. Это могут быть полипы, перегородки, у детей аденоиды. Поэтому первый доктор, который вам нужен,
это отоларинголог. Отоларинголог посмотрит вам нос, при необходимости сделает эндоскопическое обследование и поставит свой диагноз. И у ряда пациентов именно коррекция вот этих носовых нарушений приведет к исчезновению храпа. Так. Если именно с этого следует начинать, если у вас есть проблемы с носовым дыханием. В дальнейшем мы направляем наших пациентов к такому замечательному доктору, как сомнолог. Есть центры сомнологии, они у нас есть. Это неврологи, да? Да, это Невролог, вот неврологи, невролог, сомнолог, который занимается сном, доктор сна, для выполнения полисомнографии. И дополнительные результаты, проведенные у них, показывают, какие же варианты храпа у вас, есть ли центральные механизмы, зависит ли ваш храп от поворотов, есть ли у вас реально остановки, все это будет четко видно. И нам сомнолог, вот мне как лор-врачу, очень часто подскажет, есть ли возможность хирургической коррекции храпа. Это исследование сомнолог дополняется дополнительно МРТ-обследование, мы видим корень языка, все. И сейчас мы внедряем активно такой метод, как слип-эндоскопия. То есть при помощи наших замечательных анестезиологов, вот спит пациент, мы воссоздаем естественный сон и тонким-тонким эндоскопом через нос смотрим конкретно, что вызывает, где человеку это не мешает спать? Нет, вот абсолютно нет. У нас очень маленький, 2 миллиметра, чуть больше эндоскоп. Мы заходим через нос и видим, что у него. Западает ли корень языка, западает ли небо. Ну, вот. И дальше, в дальнейшем, если мы видим четко вот, орган-мишень, что это вызвало, если это увеличенный небный миндалин, их убираем. Увеличенное небо, тоже есть операции на небе, мы тоже их делаем. Поэтому ряду пациентов мы можем помочь хирургически, я скажу, не всем, к сожалению, но ряду пациентов великолепно наши друзья-сомнологи подбирают такой аппарат СИПАП-терапия, специальная маска, который создает положительное давление, плюс современные аппараты, они дают увлажнение воздуха. Да, есть небольшое неудобство, что вы спите в маске, но вы спите здоровым, хорошим сном, потому что, к сожалению, обструктивное апноэ – это испытание организма. Вы не дышите часть вашего ночного сна, а это может осложниться инфарктами, инсультами. Вот именно вот это апноэ, возникающее в ночной период, его смертность, к сожалению, 23%. Ну, это очень высокая. Да, это очень высокая, потому что если есть сопутствующая проблема, вы можете именно осложниться. А бывают ли такие случаи, когда человек вроде бы как не храпит, но иногда вот раз и захрапит? Может быть, там, я не знаю, переел или там немножко выпил больше алкогольных напитков, чем, может быть, нужно было, да? Или, я не знаю, с чем связано. Может быть, устал, может быть, на новом месте спит. Ну, вот такое разовое. Или если есть разовое, то, как правило... Нет, если есть разовое, такое может случиться. Действительно, вы можете переесть. У вас может быть вот такой вариант, мы недавно обсуждали на вебинаре с нашими замечательными коллегами-гастроэнтерологами, этот вариант. Заброс желудочного сока, рефлюкс. Идет ожог мягкого неба и тканей глотки вот этим желудочным содержимым, отек. Это элемент отека, он купируется. И действительно, если вы немножко злоупотребили алкогольными напитками, также идет и элемент нарушения пищеводного сфинктера, но и дополнительно излишнее расслабление гладкой мускулатуры. Поэтому, когда мне пациенты говорят, я храплю, когда выпью, я говорю, а давайте не пить. Давайте не пить, да. Давайте не И пить. тогда не будете храпеть, совершенно верно. Но все-таки, мне кажется, главное, вот что мы должны запомнить, вот как-то так, наверное, заметить, да, то, что если все-таки храп есть, с этим надо разбираться, это нельзя оставлять, и, видимо, сам он может не пройти, сам не проходит. В данном случае, итак, если у вас есть храп, прежде всего выясните его причину. Сходите к лор-врачу, получите такой бонус, как исчезновение храпа и свободное носовое дыхание. Лор-врач скажет, если у него причины причины нарушения храпа, часть из них может быть коррегирована. Если у лор-врача сомнения, он отправит вас к сомнологу, вы там одну ночь поспите и получите замечательный вот такой развернутый документ, который скажет, что с вами происходит, на каком этапе, стоит ли вам бояться. И даже сны расшифрует. И даже расшифрует сны. Но потому что действительно здоровый ночной сон, вы знаете, когда мы говорили с иммунологами, вот сейчас мы, пережившие практически пандемию, мы боремся за здоровый иммунитет, за здоровье. Есть маленький секрет. Лучше всяких таблеток, лучше вот этих иммуномодулирующих, лучше всего. Это мне говорят ведущие иммунологи мира. Это 10-часовой немедикаментозный сон. Если у вас здоровый, глубокий сон, вы будете иметь великолепный иммунитет, вы будете здоровы,
и вы не будете болеть никакими вирусными инфекциями. Ну да, если вы еще разберетесь со своим храпом, вы еще улучшите качество жизни окружающих, да, потому что они не будут просыпаться от этих тяжелых звуков и пугаться за ваше здоровье. Спасибо огромное. Виктория Кокорина, лор-врач, доктор медицинских наук, профессор Института повышения квалификации специалистов здравоохранения, была в нашей студии.